Ты в дом, в ты в дом, Слушай, мама, успокаивайся, потому что ты ревешь, и я буду жить, А меня снимают очень много людей. Я не хочу, блин, тут со слезами на глазах такой весь, блин, мужик находиться. А все за счастье. Мужики, да, твой, твой, мне пришло твое письмо. Я обалдел. И, солнышко, все мое. Я очень рад, что я прочел в том письме, потому что у меня были порой такие мысли, которые, блин, меня, ну, редко, но посещали. И я, слава богу, в твоем письме... Вчера вылетело слово за головы, не вспомнил. В общем, все перекрутилось в я стало, блин, на свои места. Я теперь уверен, что тебя я больше никогда не оставлю. То, что ты совершила и ждала меня все эти месяцев, это очень большой подвиг с твоей стороны. Это неоценимый вклад Хорошо, в наши отношения. А, я Света, я привет! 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 Никитос, привет, привет! привет! Ох, комары лезут. Хорошо, а я обязательно при первой возможности либо я приеду к тебе, либо ты приедешь ко мне, Полрад. Я просто не знаю как, что, куда, зачем и почему. В первую очередь, я просто дал себе знать. Теперь ты знаешь, ты спокойно, что я дома. Я с тобой буду созваниваться. я не знаю, в общем, короче, я возьму, когда мне выдадут, так скажем, средства для связи, я с мамой созвонюсь, и мама мне даст твой номер. номер, я а, ты хорошо. Я уже позвонил. Первое дело, я позвонил маме. И, а?